Весенний лес проснулся после зимы. На деревьях набухают почки, хвойные радуют глаз яркой зеленью иголок, а первоцветы открывают чаши бутонов. Увидеть такую картину сейчас можно во всех лесах Нижегородской области. Но в Керженском заповеднике не только покажут, но и расскажут о растениях и обитателях животного мира. На выбор туристов 3 маршрута. Это пойма Керженца, также у нас есть еще болото Вишонское, и также у нас еще есть заповедный лес. Тоже маршрут. Вот. Но наиболее оборудованно это вот как раз пойма Керженца и вот болото. Экскурсионная тропа вдоль Керженца расскажет о братьях наших меньших. Здесь повсюду указатели и информационные стенды, на которых можно прочитать сведения о тех, кто бегает, летает и плавает. Особенно интересны пернатые, ведь редких птиц зачастую просто так не увидишь. Серая цапля. Вид внесен в Красную книгу Нижегородской области. Вот, гнездится она в лесу поблизости водоема, свои гнезда устраивает на достаточно высоких крупных деревьев. Ну что у нее интересно, что у нее гнезда достаточно такие масштабные, вот, и могут достигать в диаметре до метра. А вот другие водоплавающие не редкость для Нижегородской области. Во время экскурсии журналистам повезло. Они увидели целый косяк гусей, возвращающихся домой с мест зимовок. Если такая стая сразу бросается в глаза, то маленького серого мигранта под кустом можно попросту не заметить. Это зяблик. Он недавно вернулся из-за границы и с удовольствием кормится в керженских лесах. Рядом с ним невдалеке на солнышке греется гадюка. Ее случайно разбудила шумная толпа туристов. Хорошо, что в заповеднике все продумано до мелочей, и ходить можно только по специальным деревянным настилам. Они защищают природу и туристов друг от друга. Еще одна мера – это видеонаблюдение, поэтому хулиганить, мусорить и разводить костры на природе не получится. Таким образом, леса на берегах Керженца сохраняются, а биоразнообразие увеличивается. Все чаще можно встретить тех, кого раньше было не сыскать. Кабан, как мы вот смотрели, да, и лось у нас на нашей территории, да, появились сравнительно недавно, до 93-го года у нас практически не было этих видов, потому что, да, велась очень охота активно. То есть зверь уходил с данной территории. Защитные меры позволяют зверушкам, птичкам и бабочкам беззаботно греться, подыскивать пару и радостно порхать в теплых лучах весеннего солнца, а гостям любоваться на практически девственную природу. Пока еще увидеть все это биоразнообразие можно совершенно бесплатно. Достаточно лишь созвониться с сотрудниками заповедника и оставить заявку. Но уже в скором времени экскурсии по маршрутам могут стать платными.